Дорогие друзья, братья и сестры охотоведы, разрешите мне сегодня, 25 мая 2019 года, сердечно поздравить всех вас с нашим профессиональным праздником. Хочу пожелать вам, кроме всего прочего, удачи на охотничьей тропе и исполнения ваших самых заветных мечтаний. И напомнить, что охотоведом считается тот, кто учился или мечтал учиться на факультете охотоведения, тот, кто охотится или мечтает об охоте, и тот, кто возвращается в Иркутск в конец мая и вместе со своими друзьями празднует этот замечательный праздник, или тот, кто мечтает еще хотя бы раз вернуться в Иркутск и отпраздновать День охотоведа в сердце российского охотоведения в городе Иркутске в Исхи. Для всех тех, кто сегодня не сможет присутствовать в 17:00 на праздничном концерте в актовом зале Иргау, я посвящаю песню, хочу вам подарить, которую и написал на ощущениях от нашего замечательного праздника. Мы стали реже говорить друзьям привет. И дело здесь совсем не в том, что разбежались. К чему-то важному, казалось бы, прижались. У жизни вытащив положенный билет. Семья, работа, где-то там авторитет. И в общем гладко все и как-то, слава богу. Но лишь когда по-настоящему нам плохо, нам очень хочется сказать друзьям привет. Мы стали реже говорить друзьям, споем. И дело здесь не в том, что голос стал грубее. Мы просто были раньше чуточку смелее. И глотки драли, собираясь хоть вдвоем. Теперь нормально все, и каждый при своем. А общих песен в общем как-то не осталось. И лишь когда переполняет сердце радость, нам очень хочется сказать друзьям споем. Мы стали реже говорить друзьям налей. И дело здесь не в том, что печень стала шире. Ведь в нашем суетном и заполошном мире давно никто не беспокоится о ней. С годами стало меньше боли и страстей. Куда-то мчимся в этой гонке суматошной. И лишь когда по-настоящему нам тошно, нам очень хочется сказать друзьям налей. Мы стали чаще говорить друзьям прощай. И все уверены, судьба решает это. Но почему же так безумно и нелепо? Уходят лучшие, как будто невзначай. И невозможно оценить или понять, за что же счет предъявлен им настолько рано? И понимаешь, заживляя в сердце раны, нам не прощаться надо, надо нам прощать. Друзья, давайте говорить друзьям привет. Давайте песни петь при этом наливая. И вот тогда, быть может, кто об этом знает, на нас прольется счастье призрачного свет. Возможно, снова станем верить мы в людей, а те в ответ поднимут руки, улыбаясь. Я предлагаю повторять, не сомневаясь. Привет, друзья мои, споемте и налей. Я предлагаю повторять, не сомневаясь. Привет, друзья мои, споемте и налей. Споем, налей. О, привет! Поем! С праздником, дорогие охотоведы!